Если у нас уже зашел разговор о бригаде Шульге, то мне как прорабу, который работает вот с бригадой, с бригадирами, со звеневыми, с мастерами вот этой бригады на протяжении двух лет, хотелось бы сказать, что это одна из лучших бригад на стройке, костяк с которой формировался еще на Черкее. Значит, есть в бригаде представители Сканевской ГЭС. Бригада показала на строительстве Днестровского комплексного гидроузла ну, свое, свое лицо, показала то, что она может. Значит, в бригаде доверялись три первых куба. Это вообще первый куб в котловане, когда котлован только открывался, значит. Второй первый куб, это первый куб в здании ГЭС в прошлом году. И вот совершенно недавно, значит, это 100-тысячный куб в здании ГЭС, который бригада завоевала первое место постройки и получила, получила право укладки этого первого куба. Хорошие люди в бригаде, хорошие ребята. Хороший настрой, вообще хорош, с хорошим настроением они приходят на работу и с хорошим настроением делают свое дело. А какое это дело? Дело очень и очень трудное. Это подготовить полностью основание плотины, подготовить полностью э, ценпатерну, подготовить полностью все для того, чтобы пошел большой бетон. А бетона надо уложить около 800 тысяч кубов. Каждый месяц в бригаде получается около 4000 кубических метров бетона. Ну, как они борются за этот бетон? Это, мне кажется, лучше всего расскажет сам сейчас заместитель бригадира Свидницкий Василий. Бригада разбита по звеньях. Звенья очень хорошие. Звеневе тоже опытные. Хорошо работают. Работы приходится в стужу, и в грязь, и в дождь. Очень хорошая бригада. Приятно мне работать такой бригады быть заместителем бригадира. Я чуть-чуть добавлю, значит. Бригада начинала работу в здании ГЭС, когда в здании ГЭС было воды сантиметров на 70 на 80. Это все было в минусовой температуре. И вот бригада, значит, 8 часов не вылазила с воды. Одним из наилучших звеньевых, я сказал бы, не то что в бригаде, а даже на стройке, мне кажется, можно назвать Горюка в лес. Значит, это его вторая ГЭС. Здесь на стройке с самого первого дня строительства. Я могу рассказать о наших ребятах, о комсомольцах. Ребята отличные, ну, работают ребята, и вместе с тем повышают свой профессиональный уровень. Вот у нас в учебном комбинате недавно открылся филиал Куйбышевского гидротехнического техникума. Наших трое ребят поступило в этот техникум. И будут учиться. Я учусь в строительном техникуме в Черновцах. Еще вот молодые ребята только окончили школу, пришли к нам. Они тоже будут поступать в этот, на следующий год в этот техникум. И, ну, ребята занимаются в, в кружках художественной самодеятельности. И также работают отлично. Ну, еще вот пусть мастер расскажет о наших ребятах. Мне как к сменному мастеру приходится чаще всего сталкиваться с людьми, которые работают в бригаде Шульги. В бригаде четыре звена, которых которые работают по скользящему графику. Это атмосфера дружеская, которая помогает нам выполнять эти задания. Можно назвать Зеневого, как Химича, и других мне, как мастеру, приятно с этими людьми работать. И вообще с бригадой Шульги. Я еще хотел бы добавить чуть-чуть в -чуть отношении бригады. Не только к работе в Котловане, а вообще о нашем поселке. Наш молодой, вновь устраившийся поселок. Так вот, бригада отработала... Каждый член бригады отработал на строительстве кинотеатра у нас в поселке, значит, э, отработали хорошо. Каждое лето к нам приезжают на практику студенты. Так вот, студенты были этим летом и были в бригаде. Вот они уезжали, пять человек, сказали бригаде большое-большое спасибо. То, что мы научились здесь, значит, мы прошли как бы еще один дополнительный курс института.